Сейчас мы и узнаем, как идет подготовка к самому ожидаемому событию декабря. Что для тебя есть этот конкурс? Это, наверное, один из самых важнейших этапов в моей жизни. Но я не знаю, просто таких ярких впечатлений, эмоций, которые дает этот конкурс, ну, я имею в виду, пока что я был только на репетициях. И те эмоции, которые были у меня на репетициях, они, наверное, ничем не сравнятся, что у меня было до этого. З якими трудностями тобі довелося столкнутися на репетиціях? Ну, це перш за все була актерська гра і у нас ще де показувати різні емоції, входити в різні образи. Як ти себе відчуваєш перед виходом на сцену? Увірена, все не волнуюсь, все добре. Как ощущения после первого дефиле? Честно? Непонятно. Вообще непонятно. Мы на рептициях отрабатывали одно, а тут случилось совсем другое. Ты вот там такой! О, так, разве, Ты так вы желаете на камеру? <с Robotic> на камеру не да. Ты сроднился со своим образом? Благодаря Нине все сроднились с своим образом. А с какой стороны выходить? Даже не заметил. Не теряй. Ох ты, спасибо. Не потеряй. Остап, почему «Бендер», почему «12 стульев»? Потому что, потому что это моя самая любимая книга. Я обожаю вообще актера Миронова. И мне кажется, этот образ мне идеально подходит. Как тебе вообще сегодняшний мистер? Это не первый мистер, наверное? Да, это второй наш мистер. Прямо или третий. Все очень хорошо, я очень спешу. В принципе, я Все, знаю, что выглядит кто-то хорошо. Мы находимся в самом центре события. И прямо сейчас здесь выбирают мистера КПИ. Ну как ощущение после финала? Ах ты что, огонь просто. Мы вышли вот эти, потанцевали, ты что, так понравилось. Но ну, лучше бы, конечно бы, вот этот э, сниз на старение, когда девочки выступали э, в красных платьях или песни. А потом мы так их взорвали, взорвали публику. Ну, хорошо, мне понравилось. Почему Робин Гуд? Потому что всюду не учится правда. Э, а я? Дальше я забыл. Я застишал. Я за стішок були чи перше місце на м, конкурсі талантів. А стішок був віршик був про правду. А Ровін Гуд, як е, всі знають, він захищав бідних людей, тобто правдивих людей. Тому е, я знаю і вірю, і думаю, всі мене підтримують. Що Ровінгут — Гуд це, от саме мій образ. Хузій мейн опонент. Май мей опенинг. Барабаш. Барабаш. Барабаж is my main опенит. Розкажи, кого з двадцятки ти вважаєш своїм найголовнішим скорпуєном? Лікас! Лігалас! У мене вз стири з слухом! Я йому казав, не бери! Героя з луком він взяв до... Ну ну за капец. Ты ожидал такого? Я не ожидал такого, но я говорил вам перед этим, что каждый достоин. Я так, я так... Да, я удивлен, типа, что дали номинацию эту мне, ну то есть дали мистера Капы и мне, Ну просто я не знаю, у меня слов нет на самом деле выразить. Я очень рад, очень-очень рад, правда. Просто вот то, что я говорил, что камень с души, просто